talking like we used to do. It was always me and you, shaping up and shipping out. Под ваши аплодисменты. Мне бы хотелось сейчас пригласить сюда самого импозантного мужчину сегодняшнего вечера. Встречайте, это Антон! Встречайте громче, ну подними хоть руки! Самое время всплакнуть и сделать так, потому что я приглашаю сюда самую красивую девушку вечера. Встречайте, очаровательная Алена! Согласны ли вы, Антон, произнести супружеское обещание? Да. А у вас есть выбор. Согласны ли вы, Алена, произнести супружеское обещание? Да. Антон, согласны ли вы взять Алену в свои законные жены, любить, оберегать ее, заботиться о ней до самой старости? Алена, согласны ли вы принять Антона как своего законного мужа, любить, оберегать его, терпеть его, заботиться о нем до самой старости? Согласна. Я попрошу сейчас обменяться свадебными кольцами. Ну и сейчас момент, которого ждали почти все. Можете поцеловать невесту! На свете нет ничего прекраснее появления детей. И я благодарна Богу за то, что Он мне дал возможность быть мамой таких прекрасных дочерей. Одна из них моя старшенькая Аленушка, невеста, жена. А еще у меня появился сын Антоша. Антон, береги свою жену, люби ее. Я желаю вам вечной любви. Берегите друг друга. Сохраняйте свою семью, несмотря ни на что. И, конечно же, помните нас, ваших родителей. Мы всегда будем вам помогать, всегда будем на вашей стороне. Счастья вам, взаимопонимания, любви, Горько. Я желаю вам, чтобы всегда, везде и во всем было у вас всегда успех, радость и счастье сопровождали вас по жизни. Honey, we got a moon that's full and a dance floor made of grass. Your blue eyes make me wanna make this evening last. Put on an old song, put on that new dress. Tomorrow's coming, but it ain't here yet. We got stars outside, just you and I. I got this feeling rising through the ceiling, singing, ooh, ooh, darling, you got me feeling alright. Let me show you, I was made to hold you. So lose your shoes and dance with me, dance with me, dance with me tonight. Счастье прежде всего, благополучие. Вы уже состоявшиеся люди, уже все вы умеете так держать. Мы очень рады, что наша семья увеличивается, растет. Так держать и продолжать. Живите в согласии, уступайте друг другу. И знайте, что мы тоже счастливы, когда наши дети счастливы.
Хочу сказать, что ну, любовь – это самое прекрасное чувство, которое есть. И я хочу пожелать, чтобы с каждым днем, с каждым годом ваша любовь становилась только сильнее, крепче, нежнее. Любите друг друга. Пусть ваш дом будет наполнен теплом, уютом, чтобы у вас все было прекрасно. Любви вам, уважения и тепла вашей семье. Я хочу, чтобы вы сберегли это чувство, которое... Ну, ту атмосферу, которая сегодня царит у вас в душе, счастье, эмоции. Каждое утро просыпаясь, вы вспоминали, ощущали, и чтобы эмоции только прибавлялись. Ребят, любви вам, тепла, взаимопонимания и взаимоуважения. Говорят, любовь в глазах смотрящего. Я хочу пожелать вам, чтобы Алена всегда видела в Антоне самого мужественного и самого надежного человека. Завтра, послезавтра или 20 лет спустя... Это самая надежная опора. А Антону хочу пожелать, чтобы он всегда на Алену смотрел, как на самую красивую, самую харизматичную женщину. Любви нам и красоты. Желаю, чтобы вы провели прекрасный новый месяц и всю жизнь в светлой атмосфере, в любви, в счастье, чтобы каждое утро Алена просыпалась с улыбкой, дарила ее Антону. Антон, да, дарил ей детей. Feels like everything is going our way. I think we made it. After all the waiting, it feels like everything is going our way. We put every doubt behind us. All the hope we hold defines us. Очень сильно люблю, я рада, что вы есть у меня. Я желаю вам только счастья. Вы знаете, как много вы для меня значите. И Алена вообще, это самая лучшая сестра на свете. Я тебя очень люблю. The day is ours and we can take it. Open up your arms, embrace it. Oh. I think we got it. The life we want. Feels like everything is going our way. I think we made it. After all the waiting, it feels like everything is going our way. Я вам бажаю, щоб ця стежка була дуже мальовничою, щоб вона була прекрасною, щоб вона була серед такого якогось лісу красивого, щоб обов'язково з вами йшли за руку ваші рідні, близькі, і щоб вам було комфортно, щоб вам було легко йти, взявши один одного за руку. Я хочу вам пожелати, щоб... Ваши отношения всегда были страстными, романтичными, но при этом вы были лучшими друзьями и всегда понимали и поддерживали один одного. Вам хочу пожелать. Всегда находить время друг для друга. Да, то есть, несмотря на всю суету, которая будет вокруг вас, она всегда будет, это нормально. Вот. Но чтобы вы не забывали о том, что вы вот вдвоем, да, что уже глупо. Нет. Антона и Алены есть А. Вот. И желаю, конечно, чтобы там было еще А. и так далее. Бэйби-бум.
Вот. И за вас. Я желаю, чтобы у вас все было хорошо. Если что, обращайтесь. До своей мечты. Вы знаете, кто как не вы, вы знаете, что мечты сбываются, это все реально. Вот. А мы, ваши друзья, близкие, будем просто за вас, вот, cross fingers, радоваться, морально быть с вами, физически быть с вами. Вот. Просто будем за вас радоваться. Поэтому с днем рождения вашей семьи, дорогие наши. Я хочу, чтобы ваш MVP стал лучше и круче, чем вы. За ваших детей. I wake up, shake it up, like a oh, oh, oh. This is how it feels to come home. I wake up, shake it up, like a oh, oh, oh. Right here, right. Крутые. Я очень рад, что у вас вот, свет в глазах, вы круто подходите один к одному, и вот вы сделали мероприятие, от которого идут мурашки по коже. Я считаю, что это самый главный признак того, что здесь, вот, здесь любовь, и зарождается самая правильная, самая новая семья. Пока не меркнет свет, пока горит свеча, любви вам, всего самого наилучшего. У меня аж мурашки по коже. Хочу, чтобы у вас всегда по жизни вдохновение вас не покидало, и вы вели друг друга по жизни, были лучшими друзьями и любили друг друга. Любите, цените друг друга, и спустя много лет, когда у вас уже появятся дети, будет всякие хлопоты и заботы, чтобы вы умели пошутить над чем-то, не ссорились, не загонялись, как это делают некоторые. Вот, в общем, чтобы вы дружили, любили и будьте счастливы. Ваше стратегическое задание при помощи хватательных движений захватить стратегический букет в свое расположение. Вам все понятно? Так что, доставать кольца, вы сейчас будете делать предложение. Так что мы с вами договариваемся. Не может быть! Это чудо-совпадение! Everything happens for a reason. You have everything you need. Tell me who you wanna be. Tell me what you wanna be. Вам, как хранительницам вот этого вот семейного очага, я предлагаю зажечь огонь в нашей новой семье. Под ваши аплодисменты. We
I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. When the morning comes and we see what we've become, in the cold light of day we're a flame in the wind, not the fire that we begun. Every argument, every word we can't take back, 'cause with all that has happened, I think that we both know the way that this story ends. Then only for a minute I want to change my mind, 'cause this just don't feel right to me. I wanna raise your spirits, I want to see you smile, but no, that means I'll have to leave. I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. When the evening falls and I'm left there with my thoughts, and the image of you being with someone else, well, it's eating me up inside. But we ran our course, we pretended we're okay. Now if we jump together, at least we can swim far away from the wreck we made. Then only for a minute I want to change my mind, 'cause this just don't feel right to me. I wanna raise your spirits, I want to see you smile, but no, that means I'll have to leave. No, that means I'll have to leave. Lately I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. So I'll go, I will go, go, go. So I'll go, I will go, go, go. Lately I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. Even though I might not like this, I think that you'll be happier. I want you to be happier. Then only for a minute I want to change my mind, 'cause this just don't feel right to me. I wanna raise your spirit, I will.